А теперь в отношении, а теперь в отношении службы автомобильных дорог. Они все были оповещены, оповещены, но, к сожалению, мы никого здесь не видим. Или есть все-таки представители? Иванович, есть представители? а оказывается, где миллионов? Выделили, да? Так вот я вам скажу. 4,8 миллиона. Сумма муссируется еще. Свистный Вячеслав Пантелеевич правильно сказал. Это, это сумма, я вам скажу, огласил эту сумму. Глава районной государственной администрации, правильно было сказано, с кафедры, то есть с трибуны районного совета, о том, что 4,8 миллиона выделены, и я цитирую его слова, и мы не дадим критиковать заранее партию власти. Прошу прощения, мы не собираемся никого здесь критиковать, мы смотрим на реальную объективность и требуем минимального. Сделайте так чтобы эта работа была, и можно было этой, то есть этой дорогой можно было пользоваться по назначению. Нельзя только что человек подходит и говорит, там же можно провалиться, там же можно убиться.

Погнали, это карбонар, Скажи, что так оно и есть. Ты сам есть карбонарию ты сам часов ехать до одежды. Маршрута, ряд маршрута. Сегодня хоть и кару собирает и сел. Кузные, девиз, азотный яр, собирает малые села. По 80 человек в Икарусе. Что мы ждем? Дорогие друзья, я житель села Приморск, Сыпаленко Николай являюсь тоже автомобилистом, езжу каждую неделю по этой дороге. Что я хочу сказать, я не официальное лицо, там, не депутат и так далее. Значит, Здесь нарушаются наши концепционные права. Вот здесь на этой дороге. Значит, президент издал закон. В каждой литре топлива автомобильного мы платим 50 копеек на ремонт дорог. Где наши деньги, которые мы сюда платим? Под вот нам говорят виртуальные они, 4-8 миллиона. Я понимаю, вы вот сказали 4-8 миллиона и отчитались. Есть кру, да, наверное, у нас ревизионная комиссия в этом показали, километр дороги сделали. Но нету этого. Нету. Вот, вот Беленького как был, вот это... Ломай машины и так далее. Больше того, обратите внимание, сейчас мы не ездим, ползаем. По центру Приморского, у нас там в центре 7 человек погибло, да, в разное время, до Шапского переезда. Более 20 человек и крестов стоит. Это дорога смерти. Понимаете, одни кресты стоят, на километр один погибший. Так это кому поставили, а кому не поставили. И я считаю, за свои права мы должны высказаться и даже наперед. Впереди выборы. Перевы, выборы. Значит, рай администрации предлагаем, если ничего с мертвой точки не сдвинется, собрать э, на уровне наших депутатов местных и в других э, сельских советах, значит, пройти по улицам, в каждый дом, соберем подписи, отправим губернатору, может даже президенту и так далее. И, и с условием, что будем бойкотировать выборы. Дальше нельзя так жить. Понимаете? Спасибо за внимание. Уважаемая его к нам ä, подошел ä, подоспел представитель службы автомобильных дорог, поэтому я предлагаю ему. сюда. его его Громче! Громче говорите! Там кнопка нажать. Говорите без него, вас будет... Только уверенно, уверенно говорите. В данном случае не представитель службы...

Значит, к концу мая планировалось приступить непосредственно к капитальному ремонту. Дальше. Не получилось у них. Они обещали все сделать. В июне месяце, в начало июня, первой половине июня. До сих пор, то есть мы сами увидели, работ нет. Дальше. Главы администрации на последнем моем непосредственном обращении к главе администрации, это было публичное обращение, письменное обращение, где я четко и ясно просил, будьте добры, Огласите, пожалуйста, какую сумму реально выделяют, кто определился подрядчиком и когда непосредственно приступят к ремонту этой дороги. И также, чтобы было указано непосредственно, какие именно участки будут ремонтироваться. И чтобы это было непосредственно указано через средства массовой информации. Даже пускай районного уровня. Вы читали что-то? Нет, нет. И ну, я а ничего почему не Почему эти деньги нужны на автодор? Значит, в отношении э, автодора. Для того, чтобы, я так полагаю, сегодня Google автодор эту работу выполнил, да. необходимо, во-первых, иметь в первую очередь. Да. А вот таких а не, не определяется нет? с, а с то подрядчиком. То, то не Дело не в этом. Но чтобы Спасибо. реально работа проводилась. Работы там. нет, и я вас уверяю. Работы <существует> не будет, если вы. Потому что 100%. Значит, смотрите, ситуация сегодня такая. Если вы помните, были разбиты колышки. Помните? Видите? Значит, я прошу прощения, скорее всего, Иисус какого-то чиновника прозвучало, ребят, ну с какой суммы мы будем ехать сегодня и агитировать за партию власти? По этой дороге они нам просто колонны Давайте что-нибудь сделаем. Что? Ну давайте мы забьем голову. Вот что на самом деле в реальности происходит. Я хочу сказать, но я понимаю, что денег никто не выделяет. Я прошу прощения. Где эти 4,8 миллионов? Кто их выделил? Кто их выделил? Где они сегодня закумулированы? На каком казначейском счету они стоят? Может кто-то 4,8 миллиона на колышки пришло. Которых это касается? Помогите нам! Помогите вот этому народу нашему! Помогите! Народ этот возить. Продукти з сьом, з таких тупих сьом, і возять його в Київ, Харків, кругом, щоб кушали, щоб э, сити били, щоб. Ну, не, да, от, от я сказав, я не буду говорити. Щоб було все добре.